Всем привет! Chevrolet Lachetti 2007 года. Объем двигателя 1.8. У этих автомобилей существует такая проблемка. У них во впускном коллекторе стоят заслонки, которые меняют длину коллектора. Управляются эти заслонки вакуумной системой. То есть стоит вакуумный клапан, стоит электрический клапан, который открывает, закрывает, когда надо, эти заслонки. Для того, чтобы менялась длина коллектора в определенном режиме работы двигателя. Сейчас вот заведу и покажу. Они стучат, эти заслонки. Их довольно-таки слышно. Когда вырабатываются на оси, там есть втулки, вот они вырабатываются и начинают звенеть. Видите, это ось вместе с заслонками. Сейчас вот заведу, покажу. Так, вот я завел, немножко дам газу. Сам мотор по себе шумный, но вот слышно. Как ведро с болтами. Как проверить, заслонки это или нет? То есть сейчас вакуумный клапан открыл их, они как бы в работе. Вот здесь, где на впускном коллекторе с этой стороны, где мозги, вот здесь с краешку есть разъем. Здесь стоит электрический клапан. Вот прямо вот здесь его можно увидеть, нащупать рукой. Соответственно, чуть-чуть дальше вот. Я сейчас его сниму. Вот я снял. И теперь вот погазую. Все, шума нет. Нету этого дребезжания. Соответственно, понятно, вот сейчас одену, еще раз покажу. Вот есть, вот элементарно, как можно их проверить. Соответственно, сейчас буду разбирать, ну и буду что-то делать для того, чтобы не было этого шума. Машина снизу. Вот прежде чем начать разбирать, коллектор впускной держится. Вот у него есть крепление. Вот он. Надо обязательно открутить вот этот болт. Соответственно, потом все откручивается сверху. Это вот разъем, который я снимал с клапана. Управление заслонками. Вот я его снял. Соответственно, сейчас откручу болт. И потом уже поэтапно покажу, как сверху разбирать. Так, снизу я уже показал, что открутить надо. Теперь сверху, плиту пластиковую на двух шпильках, двух болтах я снял. Соответственно, сейчас гофру сниму впускную с фильтра. Трос, вентиляция картера и проводка. То есть буду здесь вот был кожух поврежден, потихоньку буду отщелкивать этот датчик. У нас охлаждающие жидкости, потом форсуночные разъемы. С этой стороны у нас идет вот сюда на датчик постоянного давления. То есть вот все, что связано на впускном коллекторе, зацеплено. Вот у нас тоже зацеплен впускной коллектор. Я снимаю таким способом. Вот такой инструмент у меня есть. И тут надо очень аккуратно, потому что пластик уже старенький. Прижимаем и выщелкиваем. И так вот сейчас каждый вот
тоже разъем снять. Я хочу эту всю проводку, этот жгут, который идет вот через впускной коллектор, все отщелкнуть, снять, для того, чтобы его переместить на ту сторону, чтобы он нам не мешал. Сейчас вот это сниму, часть покажу дальше. Так, вот он жгут, все разъемы отщелкнул. То есть с этой стороны все, что у нас питалось, соответственно, форсунки. Сейчас буду снимать планку. Вот еще перед снятием планки с форсунками хочу, вот у нас держится мозг здесь с этой стороны впускного коллектора. Вот площадка, на чем он прикручен. Вот один болт и вот второй. Сейчас откручу, чтобы эту площадку отодвинуть в эту сторону. Соответственно, этот жгут совсем уйдет. Еще здесь две точки крепления у него было, у жгута. Вот. Это я тоже их вытащил. Теперь откручиваю и сюда все отодвигаю. Так, топливную планку с форсунками советую. Она держится вот на двух болтах, я их открутил уже. Советую не снимать вот эти вот защелки, которые держат верхнюю часть, чтобы не вылетели форсунки с планки, потому что топливо выльется и будет все мокро. Вот смотрите, я вставляю вот сюда, я уже чуть приподнял, вставляю отверточку для того, чтобы форсунки вынуть с коллектора впускного. И вот так аккуратно, это очень надо делать аккуратно. Вот так двигаю, и они вот выходят с этой стороны и также с этой стороны. Сейчас чуть-чуть неудобно. Вот так. Все, потому что здесь у нас имеются резиночки. Вот они. Все, теперь на всякий случай заткну отверстие. Вот я отвел планку, она мне там не мешает. Теперь еще это вакуумный усилитель, трубку, она тоже у нас на коллекторе. Тоже сейчас сниму. Я уже просто приподнял хомуты. То есть и потом перейдем к охлаждающей жидкости. По поводу охлаждающей жидкости, нам ее надо будет слить, потому что у нас впускной коллектор запитан с охлаждающей жидкостью. Это, соответственно, дроссельная заслонка. Вот шланг. И вот, который идет на бачок. Я снял один шланг с печки, не откручивая крышечки бачка. Нам потихоньку течет, потому что система загерметизирована. Я тоже здесь не снимал. И потихоньку вот так откручиваю крышечку. Оно там течет сильнее. Так, чтобы сильно не разбрызгивалось. Внизу у меня емкость стоит, тазик. Для того, чтобы я мог как бы потом чуть-чуть добавить охлаждающей жидкости и залить ту же самую. Патрубок отсоединен. Потом я отсоединю здесь, потому что вот он, часть впускного коллектора. Можно вот уже снять, даже здесь нету охлаждающей жидкости. Она уже ушла. То есть вот этот патрубок отвожу в сторону. И вот этот, тут может быть немножко с расширительного бачка. Я сейчас тоже его на ту сторону наклоню, сниму. Одной рукой неудобно. И солью в часть охлаждающей жидкости. Все, то есть мы сейчас сольем и дальше будем разбирать. Так, с этой стороны я закончил. Туда одел на печку патрубок. Здесь снял его. Нам здесь больше ничего не мешает. Вот он клапан.
С другой стороны, давайте. Вот. С этой стороны нам еще мешает вот у нас на впускном коллекторе крепление генератора. Ну, крепится двумя болтами здесь и здесь. И, соответственно, на генераторе. Значит, надо будет сейчас снять не ремень, то есть натяжной ролик. Вон он находится. Его надо ослабить, ну и снять ремень. И откручу это крепление, вот черненькое, которое мне с этой стороны мешает. У меня есть вот такой длинный ключик. Там на 15 болт. Я за него зацепился. Снял с генератора ремень. Для того, чтобы он, когда есть вот это крепление, сниму, чтобы его, если оставить ремень, чтобы не прижало. Это весь крепеж, который держит это крепление генератору. Все. Теперь откручиваю с этой стороны. Вот где шпильки. Вот откручиваю гаечки. Вот эти сверху. Эти. И с той стороны у нас тоже имеется вот две шпильки. Ну и, соответственно, вот этот ряд. Сейчас откручу. Покажу, как это все открутилось. Так, открутил я гайки везде здесь, посередине, на 3 шпильках. С этой стороны 2. Он легко сам отошел. Вот, болтается. Сейчас я его одной рукой попробую снять. Аккуратно. Здесь нам ничего не мешает. Вот наш коллектор. Сейчас я вот эту грязь вымою для того, чтобы видеть. Вот он клапан вакуумный, электрический, который его включает, выключает. Это вот у нас заслонки. Все, сейчас мою и дальше разбираем. Немножко предварительно помыл, для того, чтобы видеть, какие болтики крутить. Это грязь от того, когда у этих моторов течет клапанная крышка, прокладка клапанной крышки. Сюда натекает, набивается мусором и грязью. Здесь вот эти вот болтики, которые у нас идут по периметру коллектора, это мы сейчас откручиваем и рассоединим коллектор на 2 части. То есть вот так вот. Это нижняя будет часть, вот это верхняя. Сейчас покажу, откручу все, покажу дальше. Так, вот я рассоединил на 2 части. Проблем не было, чтобы рассоединить. Как бы странно. То есть вот в такие места. Отверточка чуть-чуть только с этой стороны и здесь я нашел такое место. Ковырнул, и вот он разошелся. А здесь уплотнение у нас каким-то герметиком, но какой-то странный. С временем, видимо, становится. Будет ли уплотнение нормальное, то есть надо чистить. Так, что здесь вижу? Вот заслонки. Вот эти вот так называемые сухарики, наверное, которые втулки, которые должны держать наши заслонки. Здесь вообще уже одной нету. Вот, то есть придавливается. Вот они, даже видно, что здесь очень сильно прыгала заслонка. И здесь вот аж выбило место. То есть не было. Вот этим прижимается, я так понимаю, вот сюда, на эти втулки. Здесь это улетело куда-то благополучно. Вот это очень сильно выбито. Очень. Просто сейчас вот сфокусируется камера. То есть здесь видно, да?
И вот. Здесь места, которые... Сейчас я отсоединю. Сейчас двумя руками это сделаю. Отсоединю вакуумный клапан для того, чтобы снять. Все-таки покажу, как разбирается. Потому что на этой части коллектора тоже есть, куда упирается заслонка. Я хочу все это посмотреть. Так, покажу, как разобрал. Получается, что я снял клапан. Аккуратно отверточкой поддел вот этот рычажок, да, который у нас вот здесь шарик сферический, да, то есть который защелкивается. Аккуратно поддел, отщелкнул, вот это все снял, открутил, ну вот здесь у нас сбоку, да, здесь и здесь электрический клапан. Этот флажок у нас вот здесь находится. Взял отверточку и аккуратненько его поддел, и он отщелкнулся. Здесь стоит сальник, который тоже как бы не очень в хорошем состоянии. То есть вот эти усики надержали вот это колечко. Это все выглядит вот так вот. Вот эти вот втулочки, которые как бы должны меняться. Здесь уже они развалены. Это было вместе. Когда я выщелкнул вот этот, сейчас вот так, чтобы виднее было. Когда я его выщелкнул, то есть тогда я смог поднять заслонки вместе с вот этими втулками. То есть вот так у меня получается, это было защелкнуто. Вот еще одна просто часть, вот она, не до конца, вот так, потом вот это. Здесь тоже есть люфты, они тоже могут, я так понимаю, что это тоже выбито, потому что нету ровных углов. Вот особенно с этой стороны заметно, что сильно выбито. И здесь есть большой люфт. Ну, здесь оно у нас защелкивается, ну как бы. То есть вот это вот все тоже вот так двигается. Потом по поводу самой заслонки, вот здесь видно уже износ. Это надо как-то, не знаю, я узнаю, существует ли ремкомплект. Ну, говорят, что существует. Наверное, только сухарики продаются. Продается ли заслонка? Это тоже под вопросом. В этой второй части, как я говорил, за ту первую я показывал, здесь тоже вот сильно место выбито заслонкой. Там, где не было вообще сухарика, который стоял, просто рассыпался, куда-то делся. Она там сильно болталась, ее выбила. Все, сейчас это буду мыть. Как что-то найду, сразу дальше буду снимать, как буду собирать. И что нашел, чтобы устранить этот звук. Так, возвращаемся к коллектору. Как я уже говорил, я не нашел никакой ремкомплект. То есть у нас на базаре не продается он. Нигде не слышали на базаре про него. Они не возят это. Заслонка это тоже как бы не продается совсем нигде. Я видел на OLX, что есть, продаются вот эти, можно их назвать сухарики, можно втулки, да, как угодно. Мне нету смысла их покупать, потому что изношена ось. Здесь нету размера, они будут болтаться даже новые. Поэтому я нашел на разборке в хорошем состоянии коллектор. Это я его просто отмыл. Получается, что мне чуть-чуть пришлось его доделать. Сейчас объясню, что я сделал. Покажу в этом коллекторе все целое.
То есть вот то, что я говорил, вот этот был разбит. Он служит как карданчик. То есть здесь люфтов нету. Здесь, как я понимаю, начинает разбиваться с самой дальней втулки. В том коллекторе ее вообще не было, то есть ее разбило, раскрошило, двигатель ее кусочками как бы позабирал. Потом, то есть вот так, и начинают уже дальше разбиваться. Здесь не разбиты, это не разбиты посадочные места, куда у нас вот заслонки закрываются. Здесь все четко, чуть-чуть вот здесь на самой крайней, потому что крайняя немножко болталась. Что я сделал? Здесь вот сейчас еще покажу верхнюю часть. Получается, что вот эти места, они прижимают вот эти сухарики, у которых есть подпружиненная такая верхняя часть. Так, тут отломано. Сейчас на старой покажу. Вот такая же сверху штучка, которая вот подпружинивает ее. Они из двух половин состоят. И вот видно, что вот в крайней самой болталась, и вот выработка. Потом там меньше, потому что здесь шире площадь касания. Здесь вот как бы тоже есть. Здесь она вот болтается. Что я сделал? Я вам сейчас вот покажу на самой широкой. Сейчас возьму. Я взял вот такую вот медную пластинку. Вырезал вот такие полосочки. И загнул вот такую скобку, которая у нас будет сверху вторая часть упирать. Вот так сюда давить. Выберет зазор, который выбила. И по бокам она тоже выбивается. Вот такая скобка. Скобка никуда не улетит. Почему? Потому что у нас справа и слева вот здесь есть борт. Вот без скобки, если видно, она болтается. То есть есть зазор. Этот зазор уже вот на валу он тоже болтается. Вот эту скобку я вот так вставил. То есть вырезал вот по размеру. Также вот самую дальнюю тоже вырезал. И еще одну. Здесь уже ничего не болтается. То есть эти еще живые втулки, живой вал. То есть здесь вообще хорошо. То есть, как я уже сказал, начинается с этого края все. Она уплотняет вот эту саму в корпусе втулочку. И вот так заходит до конца. И вот так выглядит. Она прижимает. Уже у нас, я уберу вот тот люфт, то есть это ж бэушный коллектор. Автомобиль тоже вот так вот до конца. Автомобиль тоже проехал там порядка 100 с чем-то тысяч. Но все живое, вот то, что хорошо, что осталось все живое. И их проверяют, вот так трусят на разборке, и если они молчат, их начинают продавать. Если, как говорится, она начинает труситься, сейчас я до конца вставлю. За счет этого у меня вот уберется вот в этих трех люфт. Я думаю, что он будет ездить. Нанесу герметик и соберу его. Закручу и покажу его собранным. Вот герметик я уже нанес. Еще небольшой один совет. Перед тем, как герметик наносить, я взял верхнюю часть, одел и посмотрел, как все двигается, как бы нету ли закусываний. То есть вот все у меня стоят проставочки, которые я уже поставил. На герметик обезжирил, ну и нанес герметик. Сейчас буду соединять две части. Как я уже сказал, я уже проверил.
перед тем, как наносить герметик. Сейчас скручу уже с герметиком. Так, вот я его собрал, обжал, посмотрел по периметру, у меня излишки вылезли герметика. Чтобы везде тоже обращайте внимание, да, вот здесь особенно, я так понял, что надо смотреть вот эту часть внимательно, чтобы там тоже везде вышел герметик. Я его оставлю до завтра, он подсохнет, и потом уже буду на автомобиль собирать. Вот наш флажок заслоночки, все двигается без проблем, легко. Все, теперь завтра буду уже дальше собирать. Прошли сутки, герметик уже встал, я его дособирал, то есть заслонку, МАП, здесь клапан, вакуумные, электрические трубки, все подключил. Сейчас буду ставить на автомобиль прокладку новую. Вот такая оригинальная прокладочка. Ее называют нового образца, потому что перед этим другим коллектором был. Соответственно, другая прокладка. Здесь на двигателе я убрал излишки старой прокладки, где они там чуть-чуть остались. Немножко сжатым воздухом выдул все, почистил. Сейчас буду устанавливать его на двигатель коллектор. Я буду обжимать с середины отсюда и уходить в края. Все, сейчас установлю. В обратном порядке все подключу, подсоединю и заведу и покажу, как работает. Я все установил, собрал, машина холодная. Сейчас вот камеру поставил, чтобы было видно, что клапана. Я не прикрутил блок с мозгами, который закрывает это все. Сейчас заведу, чтобы было видно, что клапан затянет заслонку, и потом сниму разъем. То есть в двух вариантах. И так покажу, что звука уже нету. Пошел заводить. Сейчас погазую. И теперь сниму разъем. Одинаково. Что так, что так. То есть отлично работает. Все, всем пока.